Друзья, к нам пришли настоящие морозы. И вот такой вот снежок летит. Вот так вот видно. Хлопьями прям летит снег. Я вот здесь, значит, уже почистила дорожки. Вот, смотрите, возле дома. Вон там до калитки у меня прочищены. За калиткой тоже прочищено. Здесь до бани прочищено вчера. Сегодня уже немножко припорошила так. Но, видите, сейчас вот хорошо прочищено. И вот сейчас очень сильно снегопадет. Я иду, шагаю по Москве. Ну, в общем, иду. Хочу сходить в конец участка, там, где у меня хворост, и вытащить оттуда какую-нибудь крупную ветку, дотащить до дома, чтобы возле веранды на крыльце попилить ее. Не знаю, насколько мне эта затея удастся, но посмотрим сейчас. Ой, смотрите, какой снежок летит. Ох! Сейчас поближе сделаю. О, какой снегопад у нас сейчас. На фоне бани видно. Взяла свои перчатки. Такие, знаете, горнолыжные. Они не промокают. Покупала в спортмастере. Сейчас буду ими ветки доставать. Вот здесь у меня возле бани лежит одна, не попиленная еще. И вот там еще немножко лежит хворост. Но мне хочется вытащить побольше веточку, пока уж совсем не засыпала снегом. Вот здесь, видите, возле бани я как почистила хорошо. Хотя припорошила уже снежком немножко. Ой, дрова все запорошила. Ну, их тут осталось немного. Можно будет веником смести. Ну, а здесь вот сугробы такие приличные. Я в сапогах своих. Вот они у меня застегнуты полностью. Сейчас попробую пробраться туда. Интересно, покуда мне будет снег, сугробы. Так, вот я одела перчатки. Вот. Пробуем. Покуда мне здесь. Ну, вроде бы не по колено, слава богу. Ой. Ой-ой-ой. Вау! Надо, знаете, такое видео заснять, как я по сугробу хожу. Со штатива имею в виду. Так вот, я забыла сказать, да, что у нас сейчас морозы идут. Какие морозы-то? Сегодня минус 13. Завтра обещают минус 17. А на выходные так вообще до минус 23. О! Ну вот. Ну, не такие уж и большие сугробы. Попробую добраться до места назначения. Протоптать дорожку, скажем так. Но там я вижу, что хворост еще не завалило. Ой. Ну, не по колено точно мне. Ну, чуть выше щиколотки немного. Так что можно идти. Нормально все. Так вот, морозы-то у нас какие. Сейчас возьму какую-нибудь веточку, дотащу. Так. Где бы потолще-то взять веточку? Вот я здесь вижу. Лежит веточка. Стоят мои елочки и березочки. Ну вот сейчас выключу камеру. Ну вот, немножко веточек притащила оттуда. Ничего там. Если дорожку постоянно туда топтать, то можно потихонечку хворост таскать. Даже зимой. Ну а здесь я расчистила бревно, на котором я обычно пилю ветки. Сейчас буду... Пилу забыла принести из дома. Сейчас принесу, напилю себе хвороста. Фух. Ну вот, принесла коробку для хвороста, пилу. Сейчас буду пилить. Как оказалось, в мешках не очень удобно хранить хворост. Его оттуда трудно доставать. Вот я нашла большую коробку. Буду в ней сейчас складывать в нее вот сюда все. Ну и вот напилила я, значит, хвороста из этих веток. Вот такая коробка у меня большая получилась. Вот здесь вот ветку одну оставила для бани. На баню хворост буду пилить.
А эту я сейчас поволоку с собой. Так, теперь надо придумать, как эту коробку дотащить до веранды. Она уже достаточно такая тяжелая. Сейчас попробую. Вот, я придумала способ. Вот так-то. Оп. Она прекрасно скользит от моей ноги. Вот. Вот так вот. Хорошо зимой. Таскать не надо ничего. Снег за тебя работает, можно сказать. Вот так. Ну и вот, дотащил я до веранды хворост. Вот теперь в коробке он у меня будет тут стоять. И заодно дорожки почистила этой коробкой. Два в одном. Двух зайцев сразу, можно сказать. Мороз и солнце, день чудесный. Сегодня минус 26. Все покрылось инеем. Ну-ка вот. Вот за забором видно. Хотя фиг. Ну отсюда я вижу. А вот видно, что инеем покрылся. Смотрите, как красиво. Ох, красотень. Топлю печку дома. Хорошо уже натопила. Сейчас обед. Дома где-то около 20-23 градусов. Ой, вот здесь я дорожки, видите, начистила. Возле дома начистила, до бани начистила. Сейчас хочу пройтись. Просто посмотреть. Ого! Посмотрите, какой пейзаж у нас. Зимушка, зима. Вступила в свои права. Помните, я осенью снимала видео, по-моему, в ноябре. Да, и жаловалась на то, что нет снега. А сейчас минус 26, сугробы. Вон уже дорожки, как я начистила. До бани. На ульях шапочки. Вдалеке зимние все в инее деревья. Вот, красотень. Я решила просто пройтись немножко, прогуляться. Так вот, из трубы моего домика идет дымок. Греется мой домик. А я хочу по деревне просто пройтись, показать вам вот это вот. О, вы посмотрите, какие березы красивые. Обалдеть! Это просто сказка. Глядите. Они все в инии. Сейчас сделаю фотографии немножко. Все фотографии, которые я делаю, я выкладываю в Телеграм. Раньше я делала это в сторис. Там сторис держится только 48 часов и пропадают. И я решила в сам Телеграм-канал выкладывать. Так что заглядывайте. Подошла сейчас к березам. Вы посмотрите. Вау! Насколько красиво. Они как невесты стоят такие, белоснежные. Сейчас попробую приблизить. Вот. Вон там вдалеке пейзаж тоже. Смотрите, какой зимний. И вон там. Все деревья покрылись инеем. Это просто восхитительно красиво. Наконец-то у меня дошли руки до покраски стен. Ну, точнее, как, я сегодня буду испытывать краску, которую я купила. Значит, я купила не просто краску, еще купила грунт.
Вот такой. Это никакая не реклама. Я еще не пробовала ее вообще в деле. Буду сейчас пробовать, посмотрим. Давно уже стоит краска. Я просто заказала ее на пробу. Вот одна краска для мебели и декора. Вторая для стен и обоев. Вот это грунт. Посмотрим, что и как он. Купила вот такие валики, кисти всяких калибров. Ну, в общем, сейчас буду испытывать. Почему грунт? Потому что вот я хочу покрасить голубую стену, да, вот видите, она у меня дощатая такая. И ее либо тут сколупывать как-то, либо шлифовать, но всего этого я не хочу делать, заморачиваться. А если покрывать краской вот в таком состоянии, просто белой, то, конечно, она не будет белоснежной. И я решила сделать сначала грунт, а потом уже сверху краской покрасить. Ну, не знаю, что получится, сейчас посмотрим. Ну что, грунт подсох. Он, смотрите, уже такой сухенький. Сейчас буду класть на него краску. Попробую вот здесь, на этих дощечках, и вот на этой. Посмотрим, как краска ляжет. Ну что ж, результат мне более чем понравился. По-моему, достаточно очень белое все, белоснежное. Единственное, что вот, вот здесь вот я мало грунта положила, вот на эту часть, где нет синей краски. И здесь не так хорошо перекрылось, как вот в той части, где есть голубая краска. Грунт вообще работает отлично, я считаю. Ставлю 5 с плюсом. Вот, в общем, всю эту стену я вот так планирую закрасить белым. Будет прекрасно, я думаю. Ну, сейчас я только попробовала. Подожду еще, как высохнет краска, как она потом будет при дневном свете. Я сейчас снимаю при лампочке. Посмотрю, как будет. Ну, и потом уже закрашу всю эту стену белым. Слушайте, сейчас стою и опять чувствую вот эту безмолвную тишину. Я не знаю, как это описать словами. Мороз, минус 26. И просто безмолвная тишина вокруг. Просто послушайте.